Всем привет! Вы на канале Деломастера Боится. В этом видео скажу вам о том, что делать, если вдруг ваша электромясорубка перестала крутить. Точнее, не мясорубка, а шнек. Всему виной такая втулка защитная шнека, которая очень часто ломается, если попадает в шнек кость или какой-нибудь посторонний материал. У меня мясорубка фирмы Зельмер. Я включаю ее, а шнек не крутится. Не переживайте, это все штатная ситуация. Сначала необходимо снять рабочую часть. И вот мы видим, здесь есть защитная втулка эта, которая вся растрескалась. И также здесь, возле шнека, осталась квадратная часть пластмассовая. Это все необходимо выкрутить, втулку достать. Видно, рассыпалась на кусочки. Она выполнена из такой рыхлой тонкой пластмассы, для того, чтобы ломаться в случае твердой частички в шнеке. И после этого приступить к замене. Раскручиваем рабочую часть. Вынимаем шнек. И вот видно внутри отломанный кусок старой втулки. Необходимо с помощью крестообразной отвертки выкрутить оставшуюся часть внутри. Она выполнена из рыхлой пластмассы, видно пустоты. Это все сделано для того, чтобы уменьшить ее жесткость. И теперь скручиваем сюда новую пластмассовую часть. Вот так выглядит шнек с прикрученной пластмассовой втулкой. Закручиваем все на свое место. И подсоединяем к мясорубке. Теперь можно включить и проверить, как же она работает. Включаем. Шнек начал вращаться. Как видим, причиной поломки стала вот такая маленькая пластмассовая втулка, которая предназначена для защиты двигателя от перегрузок. Она стоит порядка 20-30 гривен, не представляет большой ценности. Вы посмотрели видео о том, что делать, если ваша электромясорубка перестала крутить. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока!